Сегодня в нашем видеообзоре такой камин, как Dimplex OptiV2. Вот такой вот красивый камин мы можем вам предоставить, доставить, отправить куда угодно, в любую точку мира. Даже в космос можем отправить, вот, в принципе. Вот такой вот OptiV2. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока. Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Это камин. Технологии очень перспективной, технология, которая новая, которая самая такая сейчас является высокотехнологичная, за счет чего ее считают высокотехнологичной. Сначала нужно разобраться и понять вообще, какие есть технологии пламени, электрического пламени. То есть это электрическое пламя. Вместо, естественно, настоящего пламени мы используем электрические камины, электрокамины. Электрокамины бывают по типу пламени, бывают 2D камины, то есть 2D визуализация пламени. Бывают 3D камины, это, соответственно, паровое пламя. И вот бывают 5D камины. 5D камин это вот такой вот эффект настоящего полного присутствия. Почему называется сейчас это OptiV? То есть приставка V появилась из-за того, что здесь используются высокотехнологичные жидкокристаллические экраны, высокочастотные экраны, которые воспроизводят само пламя. Вот само пламя, и в комплексе с гаснущимися, разлетающимися искрами, которые взрываются вместе со звуком потрескивания дров, который мы можем слышать, это дает в совокупности эффект присутствия 5D. То есть мы говорим о 3D, когда мы щупаем огонь, а о 5D мы говорим, когда вот этот вот супер высокочастотный экран жидкокристаллический воспроизводит пламя, эти гаснущие искры, и это все сопровождается одновременно в один и тот же момент звуком потрескивания дров. Это создает вот такой полный эффект присутствия. И плюс еще, конечно же, за счет структуры самого очага. Структура самого очага, в принципе, не так сложна, как кажется на первый взгляд. Здесь у нас стоит стекло под наклоном, то есть он, под углом стекло находится 45 градусов. Вот, внутри находятся дрова, только в передней части очага находятся дрова. Далее за дровами находится этот самый жидкокристаллический экран. И далее идет система отражения зеркал. То есть у нас вот здесь вот сверху, внутри очага, еще одни находятся дрова, которые отражаются в глубине уже очага. Соответственно, сзади еще есть стенка такая, как будто бы песчаная, как будто бы настоящая топка, отделанная шамотным камнем. Вот. И вот это все в совокупности создает вот тот самый эффект 5D пламени. Вот. Вы можете посмотреть, это действительно большая, длинная линия огня, особенно то, что это OptiV2. Есть еще OptiV1, это в 2 раза меньше очаг, а этот очаг он в 2 раза больше, то есть это OptiV2. У этого очага длина 135 сантиметров, 1,35 м. Его назначение это отели, для приема гостей. Его встраивают обычно в стену, вот, обрамлять его никак не нужно, его просто нужно вмонтировать полностью в стену, чтобы вот было только вот это окошко. То есть вот это все скрывается просто за стеной, можно сказать, шпаклюется, штукатурится в стену, и остается вот такое окошко. Считается этот камин линейным,
этот очаг, и просто встраиваете в стену и наслаждаетесь вот таким вот камином, вот таким вот настоящим пламенем. Также еще в этом очаге, в коробке с этим очагом были вот такие вот документы. Это у нас гарантийный талон от компании Dimplex. Вот я вижу, тут написано: гарантийный талон на электрокамины Dimplex. Уважаемый покупатель, выражаем огромную признательность за ваш выбор. Кстати говоря, вот этот звук потрескивания дров, его можно выключить вот здесь вот, нажав на минус, и мы отключаем его практически до конца. Вот я слегка слышу, как он слегка еще потрескивает, но на невысоком уровне прям. Также можно менять яркость, то есть можно яркость и добавить яркости очагу. Также можно и снизить яркость очага. Вот. Мы можем, нажав на вот эти вот кнопки, снизить и добавить яркость очага. Также идет здесь у нас вот такие вот документы. Это инструкция. Здесь мы видим модель PGF20 Dimplex OptiView. У нас она на английском и на русском инструкция идет. Этот очаг является очагом бренда компании Dimplex. Dimplex это у нас компания ирландская. То есть это ирландская компания, родоначальники электрических каминов. Они первые, кто придумали вообще, в принципе, технологии электрических каминов. Вот. Кто придумали OptiView, вот, и кто придумали 3D технологию пламени, полностью запатентованные технологии. Здесь мы видим в инструкции на последней странице производитель Glen Dimplex Ирландия, Barn Road Dunler Co. Loud Ирландия, импортер в России ООО «Олет». Вот. Вот такие вот документы идут с гарантийным талоном. Гарантийный талон должен заполнить фирма-продавец. Должна заполнить вам. Далее мы находим здесь пульт и две батарейки. Такие две батарейки здесь лежат. И пульт вот в такой вот пленочке пупырчатой. Достаем пульт. Пульт выглядит примерно вот так вот. Очень удобный, такой очень современный пульт. Хорошо ложится в руку. То есть вот мы его положили и все. И он как будто бы родной. Он прям как будто бы лег туда, куда нужно. Вот такой вот шикарный пульт. Черный, стильный, без каких-либо лишних кнопок. Все только самое нужное. Здесь 3 кнопки. Вот на такой большой пульт, действительно, да, 3 кнопки. Посмотрите зато, какой он эргономичный, какой он просто вот очень-очень удобный, очень красивый, очень технологичный. Здесь всего лишь 3 кнопки. Кнопка включения, кнопка плюс и кнопка минус. Вот. Нажимая... мы же не вставили батарейки. Ну да. Вот. Нажимая на плюс и на минус, мы регулируем пламя. Вот. И, соответственно, мы его обратно убираем в пупырчатую пленку, чтобы не поцарапать. Здесь у нас написано OptiView. Вот, убираем его в пленку и закладываем обратно. Вот в таком вот все пакете идет. Пакет, соответственно, был в коробке. Очаги все упакованы у нас в коробке с пенопластом. Компания Grand Камин заботится о своих клиентах. Мы при отправке, в любом случае, даже если у нас уже упакован груз в коробку с пенопластом, если портал упакован в коробку с обрешеткой деревянной, мы все равно заказываем на транспортной компании дополнительную упаковку и дополнительную страховку. Страхование груза — это всегда обязательно для нас. Вообще компания Grand Камин, которая предоставляет вам сейчас этот видеообзор, всегда старается для клиентов, ради клиентов. Вот такой вот красивый камин мы можем вам предоставить, доставить, отправить куда угодно, в любую точку мира, даже в космос можем отправить. Вот, в принципе, вот такой вот замечательный камин. Обращайтесь в компанию Grand Камин. Вот здесь под видео внизу будет сейчас ссылка на вот этот вот очаг. Вы посмотрите его на сайте, посмотрите его стоимость. И
Если вас действительно заинтересовал вот этот вот камин, вот этот вот очаг прекрасный, который нужно покупать и нужно устанавливать в определенные места. Мы знаем эти места, это отели и прочие места, которые я уже называл. Вот такие современные квартиры с современным дизайном, либо же это загородный дом, может быть, почему бы и нет. Загородный дом, где нет возможности, допустим, установить настоящий дровяной камин, или, может быть, кто-то давно хотел обновить себе в кабинете интерьер. Вот, прекрасно будет в кабинете переговоров, в кабинете директора, прекрасно будет смотреться данный очаг. Это вот действительно хорошая замена, хорошая альтернатива дровяному, настоящему камину, но этот камин не греет. Вот именно этот камин OptiV, он не греет. OptiV Fire не греет, у него нет обогрева. Вот, в остальных же каминах у нас есть обогрев 2 киловатта. Вот, именно в этом нет обогрева. В этом у него вот по функциям у него просто вот самое реалистичное пламя, которое есть на данный момент вообще в принципе на рынке. Вот, с искрами, с звуком потрескивания дров. В общем, все прекрасно в этом камине. А еще скажу то, что камин обязательно нужно покупать, потому что это первая необходимость. Первая необходимость. Кто готов поспорить, пишите в комментарии, и я вам расскажу, почему это первая необходимость. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, вы обратите внимание на данный очаг. Он стоит своих денег, грубо говоря. Вот, обращайтесь всегда в компанию Grand Камин. Ссылка внизу в описании. Вот, если что, пишите нам в чат, заказывайте обратный звонок. Всегда рада вашему обращению. Пока. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.